Приходит к нам одна наша туристка, говорит: слушайте, ребят, я хочу настоящий вид на море. 2 года назад летала, сказали, будет вид на море. Да, он действительно был, только вот такой вот крохотный зазор через 2 огроменных здания, солнца практически не было. Я не понимаю, за что я переплатила, а ресепшн ничего сделать не смог, ну потому что банально здание просто перекрывает. Когда вы видите надпись Sea View, это значит, что вид на море не всегда это будет то, что вы ожидаете. Вот перед вами сейчас настоящий Sea View прямо из нашего номера. Понимаю, что будут вопросы в комментах. Отель называется Sirius Deluxe. И для того, чтобы получить настоящий Sea View, конечно, нужно читать отзывы, а самое главное, просто иметь профессионального турагента, который за вас уточнит эту информацию либо у отеля, либо у туроператора, для того, чтобы вы получили настоящий Sea View.